И проблемы строительства метро идут, начиная от ограниченности ресурсов и, заканчивая, и заканчиваются отсутствием необходимых работников и необходимой квалификации работников метро-метростроя. И я так же само, как и вы, очень хорошо понимал, что метрострой, который ничего не строил за последние 15 лет, находится в плачевном состоянии. И 99% специалистов, которые были гордостью, этого предприятия и гордостью Днепропетровщины, или ушли работать в другие места, или, к сожалению, ушли на пенсию. Но перед нами стоял вопрос сдвинуть дело с мертвой точки. И это произошло. Нашим общим успехом является то, что работы начались. То, что об этих проектах знает президент и поддерживает нас президент. Мы все должны объединиться вокруг реализации ключевых задач, ключевых проектов, которые стоят перед нашим регионом. И конструктивная позиция означает работать, а не смотреть, что получается, что не получается. Мы должны работать как одна в команда на одну цель, и тогда у нас будет результат. Знаете, не все измеряется в том числе и публичными рейтингами. Главное для нас ⁇ это интересы людей. Первые результаты говорят о том, что дело сдвинуло с мертвой точки. Мы объединились вокруг решения ключевых проектов. Президент нас поддерживает. И это важная стартовая позиция. Это точка отсчета возрождения региона. И по-другому это не делается. В ближайшие дни мы начинаем строить окружную и съезды Скайдакского моста.